Очистить территорию от сухой травы решили жители микрорайона УПП. В итоге избавились и от сухой травы, и от собственных заборов. Совсем рядом проходят линии электропередач, жилые дома и дачные участки. Глыбы дыма были видны на территории всего города. Место овражное, поэтому заехать на машине было крайне сложно. Пожарные приехали сразу, но огонь захватил большую территорию. Работали несколько отрядов. Пожар распространялся быстро. Начальник отдела надзорной деятельности пожарной части номер 15 Владимир Михайлов и наш видеооператор Вениамин Григорьев также участвовали в тушении. Производят грубые нарушения, а именно производят сжигание, не обеспечив первичными средствами пожаротушения, водой, а также огнетушителями при проведении огневых работ, что нередко может повлиять и на распространение на соседние дачные участки. Данный факт свидетельствует о том, что мы тоже сейчас находимся, в последнее время стала мода сжигания сухой травы, что категорически запрещено выжигание сухой растительности. Вот сейчас мы видим, как у нас производится тушение. К сожалению, никто из местных жителей, которые присутствуют здесь, не принимают участие, не помогают, а только смотрят, как приходят в кино. Поджигая траву, граждане рискуют попасть под разные виды ответственности, вплоть до лишения свободы. Сжигая, нарушая правила пожарной безопасности, гражданин привлекается к административной ответственности в виде штрафа в размере от 2 до 3 тысяч рублей. Если это совершил должностное лицо, то штраф увеличится от 6 до 15 тысяч. Но это не самое главное. Самое главное в том, что у нас во время пожара сгорают годами нажитое имущество. И кроме этого погибает у нас и животные, растительность, и загрязняем экологическую природу. Хотелось бы вам, уважаемые жители города и Канашского района, попросить, чтобы вы не нарушали и помогали, и содействовали сотрудникам пожарной охраны, не сжигали сухую растительность. Ведь может в этот момент, когда мы тушим сухую растительность, может в этот момент возникнуть пожар и может гореть на самом деле жилой дом. Не все остались в стороне. При тушении пожара нашлись такие неравнодушные, которые участвовали в ликвидации огня. Призываем вас не нарушать правила пожарной безопасности, не поджигать, убирать мусор за собой, все тушить, если, допустим, что-то там, и помогать пожарным, когда случается такая ситуация. Быстро собрались, быстро выбежали с подругой и помогли потушить. Хотим, чтобы все так помогали тоже, не стояли на балконах, не смотрели, а выбегали и тушили, помогали пожарным. Татьяна Пупышева, Лариса Батькова, Клавдия Сапожникова. Это те люди, которые проявили свою активность, без страха помогали пожарным в тушении огня. Последствия уборки сухой травы таковы. Ущерб был бы гораздо больше, если бы пожарные опоздали хотя бы на чуть-чуть. Дабы не стать поджигателем своего же жилья, соблюдайте правила пожарной безопасности. Соблюдение правил – это сохранение человеческих жизней. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, район УПП. Крупный пожар случился 22 апреля в деревне Дмитриевка Канашского района. Как рассказывают очевидцы, проживающие в данной деревне в летнее время, сначала горела сухая трава. Однако в районе 17 часов огонь перекинулся на жилые дома. Начала гореть чуть ли не вся улица. Всего пламя повредило 6 домов, рассказывает глава Шебылгинского сельского поселения Анатолий Михайлов. По его словам, в данной деревне проживает 9 человек. В летний период приезжают еще и дачники. Всего к тушению пожара привлеклись 10 единиц техники. Участвовало 35 спасателей. В тушении пожара также приняли участие жители деревни Дмитриевка и близлежащих населенных пунктов.